PDF-файл этого ролика вы найдете по ссылке под видео. Мне везет. Что это значит и когда употреблять эту фразу? Мне везет. Так говорят, когда человек счастлив и удачен. Другими словами, счастье мне улыбается. Судьба ко мне благосклонна. Мне везет в лотереях. Это значит, я всегда выигрываю в лотереях. Мне везет с работой. Это значит, я всегда получаю, нахожу работу, которую я люблю. Мне везет с друзьями. Это значит, мои друзья отличные. В настоящем времени. Мне везет. Тебе везет. Ей, ему везет. Вам везет. Нам везет. Им везет. Им везет с деньгами. Это значит, у них всегда есть деньги. Тебе везет с начальниками. Это значит, тебе всегда попадаются отличные боссы. В будущем времени. Повезет. Не переживай, тебе повезет на экзаменах. Это значит, не расстраивайся, ты сдашь экзамены на отлично. Вам повезет с поиском работы. Это значит, вы обязательно найдете себе работу по душе. В прошедшем времени. Повезло. Вам повезло с покупкой дома за полцены. Это значит, вы оказались в нужном месте, в нужное время и приобрели этот дом по дешевке. Тебе повезло поступить в университет без конкурса. Это значит, в то время конкурса на поступление не было, и ты попал туда вовремя. Повезло. Также используется для описания событий, которые произошли в прошлом, но имеют отношение к настоящему. Ему повезло с женой. Это значит, он счастливчик, что нашел такую хорошую жену. Тебе повезло, что ты не пострадал в этой аварии. Это значит, судьба тебя защитила от аварии. Сленговое выражение, имеющее значение «мне везет». Мне прет. Мне фартит. Подфартило. Пруха. Везуха. Фарт. Пока все. Всем спасибо.